Утро в городе начиналось медленно, словно все вокруг только просыпалось после долгой зимней ночи. Легкий мороз щипал щеки, стеклянные витрины магазинов отражали бледный свет зимнего солнца. На углу улицы, где старинная брусчатка переходила в узкий тротуар, располагалось небольшое кафе с теплыми желтыми огоньками в окнах. Анна Сергеевна, директор престижной частной школы, шла по улице, крепко держа за руку свою 10-летнюю дочь Лизу. Девочка была одета в мягкое серое пальто и шерстяной шарфик, глаза ее блестели любопытством. Лиза не произносила ни слова, она была немой от рождения. Но этот факт никогда не делал ее менее живой или менее выразительной. Ее руки и мимика заменяли голос, а взгляд мог сказать больше, чем длинные фразы. Сегодня был особенный день. После утренних занятий они с дочерью решили зайти в новое кафе, о котором Анна слышала от коллег. Ей хотелось порадовать Лизу чем-то вкусным, а заодно отдохнуть самой от нескончаемых забот. Дверь кафе мягко зазвенела колокольчиком, когда они вошли. Теплый аромат свежей выпечки и кофе окутал их с порога. Внутри было уютно, деревянные столики, мягкие диванчики, тихая джазовая музыка в колонках. За стойкой работала девушка-бариста, а в дальнем углу за столиком сидел мужчина с маленьким мальчиком лет 5. Анна выбрала столик у окна. Лиза быстро сняла перчатки и начала рассматривать зал, цепляясь взглядом за мелочи, за блеск кофемашины, за узор на кружках, за пару чашек, что клубился у соседних столиков. Она всегда была наблюдательной. «Что будем заказывать?» — спросила Анна, доставая меню. Лиза наклонилась, посмотрела картинки, показала пальчиком на пирог с вишней и какао. Анна улыбнулась, заказала. Через пару минут на столе появилась кружка горячего какао, тарелка с пышным пирогом и ароматный капучино для Анны. Пока они ели, взгляд Лизы снова вернулся к тому дальнему столику. Мужчина и мальчик разговаривали, нет, не словами. Их руки двигались плавно и уверенно. Они разговаривали на языке жестов. Глаза Лизы широко раскрылись. Она знала этот язык лучше, чем букварь. С первого же взгляда было видно, что мужчина объясняет мальчику что-то смешное, потому что тот заливался тихим смехом, а глаза у него сияли. Лиза едва заметно толкнула маму локтем и показала жест: «Они говорят, как я». Анна обернулась и действительно увидела, как мужчина ловко складывает пальцы, словно рисуя в воздухе. Это был редкий случай, в их городе мало кто знал язык жестов. Лиза не выдержала. Осторожно встала, подошла к их столику и жестами поздоровалась. «Привет, меня зовут Лиза». Мужчина поднял голову, удивился, а потом широко улыбнулся. Его руки ответили: «Привет, Лиза. Я Дмитрий. А это мой сын Артем». Анна, сидя за своим столиком, замерла. Она видела, как ее дочь обычно стесняется общаться с незнакомыми, но сейчас Лиза будто расцвела. Ее руки летали в воздухе, мимика ожила. Анна подошла, извинилась, что мешают, но Дмитрий лишь тепло кивнул. «Все в порядке». Редко встретишь кого-то, кто знает жестовый язык. Весна в городе пришла неожиданно. Казалось, еще вчера тротуары были в ледяных лужах, а сегодня утреннее солнце уже мягко касалось лиц прохожих. Анна шла к парку, держа в руках коробку с домашним пирогом. Ее дочь Лиза настояла, что нужно угостить Артема. Они договорились встретиться всей компанией: Дмитрий, Артем, Анна и Лиза. С тех пор, как они впервые познакомились в кафе, прошло почти 3 месяца. Эти встречи стали чем-то большим, чем просто прогулки, это было как маленький семейный ритуал. Лиза бежала чуть впереди, в руках у нее был воздушный змей. Она уже представляла, как будет запускать его вместе с Артемом. «Мама, смотри», — Лиза показала жест: «сегодня ветер хороший». Анна улыбнулась и кивнула. Она заметила, что дочь стала увереннее в себе. Теперь она не боялась подходить к незнакомым детям, чтобы объяснить что-то жестами или показать игру. В парке их уже ждали Дмитрий и Артем.
Мужчина держал в руках термос с горячим чаем и несколько кружек, а мальчик — пакет с яблоками. «Привет». Дмитрий помахал рукой, а Артем бросился навстречу Лизе. Они обнялись, как старые друзья, и сразу же побежали на открытый луг. Анна присела на скамейку рядом с Дмитрием. «Кажется, они теперь неразлучны», — сказала она. «Да», — кивнул он. «Знаете, Артем раньше был очень замкнутым. После смерти Ольги он почти не разговаривал. А теперь Дмитрий посмотрел на детей. Теперь он снова улыбается». Они пили чай, наблюдая, как Лиза и Артем запускают змея. Ветер подхватывал яркую ткань, и она взмывала все выше. Детские руки слаженно работали вместе, один держал катушку, другой направлял змей. Но в тот момент, когда Анна уже собиралась сделать глоток чая, к ним подошла женщина лет 40 в дорогом пальто. Ее лицо было холодным. «Простите, вы Анна Сергеевна, директор школы?» «Да», — насторожилась Анна. «Я мать одного из учеников. И мне сказали, что ваша дочь», — она сделала паузу, бросив взгляд на Лизу, общается с мальчиком, который, с проблемами в семье. «Я считаю, что для вашего статуса это неуместно». Анна почувствовала, как в груди закипает злость. Но прежде чем она успела что-то сказать, Дмитрий встал. «Простите, но мы никому не мешаем. И у моего сына нет проблем. Он умный, добрый и воспитанный ребенок». Женщина фыркнула и ушла, но ее слова остались неприятным осадком. Анна повернулась к Дмитрию. «Не обращайте внимания. У нас в школе есть родители, которые меряют людей деньгами и статусом». Дмитрий пожал плечами. «Я привык. Но мне важно, чтобы Лиза и Артем продолжали дружить». Анна кивнула. «Я тоже этого хочу». В тот день они долго гуляли. Но вечером, вернувшись домой, Анна заметила, что Лиза задумчива. Она показала жест, почему-то женщина злилась. Анна присела рядом. Иногда люди боятся того, что не понимают. Но это их проблема, а не твоя. Лиза кивнула, но в ее глазах оставалась тень. Через неделю произошло то, что заставило всех переживать. Лиза простудилась, и болезнь быстро перешла в осложнение, у нее поднялась высокая.